Всем привет! Сегодня у нас 35-й рестайлинг G4 Она, передний привод. Как вы все слышите, тарабашка завелась под капотом, которая бьет поршняком по цилиндру. Ну, в общем, все как обычно. Так, как выключить этот звук? Все как обычно, ничего нового. 124 800 километров почти пробег. Задрало, клиент ждал 2 месяца записи. Сейчас будем разбирать, все дефектовать, все смотреть, все изучать, что требует замены, что не требует замены. Все подряд не меняем. Еще раз говорю, это не наш подход. Максимальное количество денег срубить с клиента нет. Мы меняем только то, что необходимо для замены. И в автомате масло нужно будет посмотреть, клиент попросил какого цвета. Ну и в принципе все. Давайте приступать к разборке переднеприводного 35-го. Разбираем автомобиль. Дроссель вот в таком состоянии. До такого состояния, конечно же, доводить его нежелательно, потому как после мойки, после чистки, возможно, начинают плавать обороты. То есть выработка появляется, естественно, от этой всей грязи, пыли и так далее. Поэтому лучше меняйте вовремя воздушные фильтра, пожалуйста, и промывайте их почаще. Так, работаем дальше. Так, поснимали все навесное, к навесному вопросов нет. Клапанная передняя крышка сняты, натяжитель практически не вышел, поэтому, естественно, цепь останется старая, башмаки сейчас посмотрим. А натяжитель будет ставиться от НД мотора. Катализаторы удалены в данном автомобиле. Это еще было понятно, когда загоняли машину. Запах стоит очень хороший, такой едкий. Такое ощущение, что и верхний, и нижний оба удалены. Так, ну что, сейчас снимаем цепь, распредвалы, достаем ГБЦ, смотрим на цилиндры, ну и достаем блок. Как-то так, еще раз передний привод, доставать мотор гораздо удобнее, тем более автомат. Работаем дальше. ГБЦ у нас извлечена. Опять-таки привет тем, кто говорит, что задирает четвертый цилиндр. Смотрим четвертый, смотрим первый. Еще раз. Четвертый, первый. Первый цилиндр, ребят, ну, не всегда, конечно же, четвертый. Еще раз говорю, у кого как. Так, ну что, сейчас у нас осталось, в принципе, по задиру по поводу. Росточка должна выйти, не сильно глубоко, это, конечно же, радует. Сейчас осталось у нас 3 болта крепления. Изымаем блок отсюда, разбираем, достаем коленвал, смотрим на вкладыши. Это самое главное в этом моторе, в каком они состоянии. Так, продолжаем работу. Разобрали полностью мотор. Давайте начнем с блока. Первый цилиндр, второй, третий, четвертый, второй, третий, четвертый примерно на одном уровне. Со стороны впуска. Вот так выглядит первый цилиндр. Ну, росточка должна выйти. Как бы вроде не сильно глубокие. Так, далее плоскость померили. Провалы довольно-таки внушительные. Как вам это показать сейчас? Даже так на просвет видно. Видно, да? Вот сейчас хорошо видно. Провален блок в середине. Поэтому фрезеровка обязательно. Не плоское шлифование, а фрезеровка обязательно будем делать в данном случае. Растачивать, потом фрезеровка. Вкладыши коренные в идеальнейшем состоянии. Естественно, мы их трогать не будем. Зачем? Почему? Такое дело. Колечки у нас в таком прекрасном состоянии. Чуть-чуть залегшие, четвертый цилиндр. Вкладыши, естественно, будем ставить тефлоном. Так, это у нас первый. Вот то же самое практически. Практически все то же самое. Вот так это все шикарно выглядит. Ой, как хорошо. Все везде залегшее. Коленвал, естественно, не пострадал. Насос тоже. По итогу поршня, кольца, натяжитель цепи, вкладыши шатунные, комплект прокладок. Ну и в принципе пока на этом все. Сейчас головку рассухарим, посмотрим на нее состояние. А так, в моторные на заводы растачиваем, фрезеруем и будем подготавливать все это к сборке. Еще раз повторюсь по поводу вкладышей. Ребят, если вы все-таки надумали их менять, то зажмите, особенно коренные, проверьте зазоры, чтобы там не было по 8 соток, по 9. Иначе это будет потеря давления масла, а потеря давления масла это, конечно же, беда.
Проворачиваю складыши на шатунах на раз. Как-то так. Поэтому вот с этими вещами будьте очень осторожны. Ну, а это пока все. И снова всем здравствуйте. Пришло время собирать у нас 35-й. Блок у нас готов. Поверхность выровнена. Все прогибы, все убрано. Расточено. Все хорошо вышло. Отмыто. В общем, полная готовность к сборке. Сейчас будем перепрессовывать поршневую, промывать коленвал. Еще раз это делаем очистителями. Тормозов спиртовыми. Высыхает моментально. Жир, пыль, все смывает, грязь. Продувается компрессором. Идеально чистый коленвал. Чтобы химия, не дай бог, шейки не попортить. Где-нибудь раковины, чтобы не появились. Я не сторонник этого. Поэтому все аккуратненько делается. Кольца сейчас выставляться будет 3 десятки, как обычно, зазора. В поршнях 4-5 соток у нас зазора. Так, что еще? Естественно, вкладыши будем выкидывать шатунные, ставить нормального качества, а не вот это вот непонятно из чего они делают на этих моторах до 18-го, что ли, года, там 17-го. Потом начали нормальные красные ставить. И на каешных моторах непонятно из чего они делают эти вкладыши. Конечно же, загадка большая. Ну да ладно, будем это все дело исправлять, чтобы автомобиль ездил. Так. Информацию все выдал исходную, давайте будем приступать к работе. Очередной блок у нас собран, готов к установке. Естественно, все от руки. Естественно, только ширканье колец. Так, ну в принципе все готово у нас. Сейчас ставим пластину. Сальник, естественно, уже новый стоит у нас сзади, задний коренной. Ставим пластину, устанавливаем на автомобиль. Под зазорами все сказал. Все четенько, все хорошо, все замечательно. Так, что тут еще сказать? Так. После того, как расточили блок, как помыли блок, обязательно продувайте дырки под головочные болты. Не дай бог, там будет стружка, вода. Начнете тянуть, и вот здесь вот может быть трещина возникнуть. Поэтому всегда продувайте, смотрите, чтобы там ничего не было. То же самое касается болтов поддонных задних, которые не сквозные, а которые, скажем так, имеют несквозные отверстия. То есть герметик забивается туда, если снимался уже пару раз поддон. Вы начинаете заворачивать, чувствуете, что он не идет пружинит, лучше выверните либо мечиком, либо отверточкой, выковырите этот герметик и потом заворачивайте, иначе то же самое может треснуть все это дело. Так, ну здесь в принципе все, ничего больше нечего говорить. Давайте будем устанавливать. Автомобиль у нас загнан, коробка поддомкрачена. Бублик мы не снимаем, он в коробке так и стоит. Промежуток тоже достали, потому как бывает такое, что коробку опускаешь, поднимаешь, он падает за вот это вот у нас стабилизатор, идет за него, падает. Вы мотор ставите, а потом просто-напросто не можете его достать, потому что он застревает. Приходится заново мотор доставать, поэтому всегда смотрите, чтобы он был в свободном доступе. Так, ну в принципе все. Давайте будем приступать. Блок у нас установлен на автомобиль, промежуток привернутый, все хорошо, поверхность обезжирена, трубка прокинута. Вот это вот потом ее будет очень сложно иначе поставить. Вот эти вот следы, видно, да? Вот след. Антифриз подъедал довольно-таки хорошо облачок маленько. Поэтому, опять-таки, следите, что вы заливаете в автомобиле, кроме масла, еще какие жидкости, то есть тормозная, антифриз тоже очень важны. Тормозную залейте плохую, скажем так, не очень хорошую. Может прийти негодность там рабочий, цилиндрик сцепления, там суппорта начнут ржаветь, там много будет воды и так далее. По антифризу вот такая история происходит. Поэтому все жидкости очень важны, хорошего качества. Головка у нас, сальники заменены, отмыта. Прокладка, естественно же, у нас оригинальная будет. Сейчас брызгаем ее клеем по краям, вот в этих вот местах промазываем герметиком. Болты, спасибо мобиловской смазкой. Вот это вот используется, чтобы нормально протянуть, мажем их. Обычным растворителем обезжириваем все это дело и устанавливаем. Пока тянем ГБЦ, ставим шланги, стартер, датчик коленвала тут, ну и так далее. Часа полтора работы есть. Давайте будем приступать. ГБЦ протянуто, распредвалы стоят. Здесь по максимуму все собрали. Как обычно, в общем, ничего новенького. Все у нас по меткам стоит. Натяжитель новый НД. С усиками цепь, без вопросов. Вот сейчас ставим крышку, естественно, 2 колечка новых, естественно, сальник новый. И будем собирать уже навесное.
переднеприводный автомобиль, здесь гораздо проще все это делать и удобнее, поэтому час-полтора и будем запускать. Продолжаем работу. Так, ну что, мотор у нас полностью собран, все залито, антифриз залито, масло залито, систему смазки прокачали, давление масла. В принципе, если НД-натяжитель стоит, не обязательно, но для перестраховки, конечно, лучше сделать. Если обычный натяжитель стоит, 100% нужно это делать, потому как иначе 90% что цепь может перескочить. И вот этого лучше не допускать, лишние проблемы и так далее не нужны. Просто прокачали и все, и забыли. Дроссель вымыли, потому как там в очень плачевном состоянии он был. В принципе, по мотору все защелки, все на месте осталось, нигде ничего не сломалось. Крепление выпуска было, стояло, слава богу, никто его не потерял. Обратно все это дело везде стоит. Самое главное, это, конечно, защелочки. Меня радует, что все это везде, все на своих местах стоит. То есть на вид не видно, что что-то делалось. Воздушный фильтр здесь стоял новый, мановский. В принципе, это очень хорошие фильтра. Мановский фильтр отличается, он такого зеленого оттенка имеет, бумага вот эта фильтрующая. Только у Мана такая вещь. И здесь он новый стоит. 200-500 километров проверить нужно будет сделать первую замену масла. Ну, как обычно, то есть с масляным фильтром, чтобы эти все пыль, не пыль, все собрало, слили и уже потом раз в 7000 менять. Масла, еще раз говорю, можете заливать, какие вам больше нравятся, ликимоли, там, мобил и так далее. Главное, допуски соблюдайте. И не гуще 5-30. Иначе потом будете мучиться с громыханием компенсаторов и муфт. Этого, конечно же, никто не хочет, поэтому они рассчитаны на жидкие масла, поэтому заливать в них жидкие масла. На зиму нулевку, лето 5-30 максимум. И также следите за радиаторами, за чистотой радиаторов, потому как здесь было пухом подзабито, то есть где-то, видать, машина стояла, под тополями продули, все нормально. Вообще локальные перегревы очень страшны тем, что залегают кольца маслосъемные. У вас на приборке вроде бы стрелка стоит, но на самом деле, когда забитые радиаторы, там постоянно идут локальные перегревы, температура за 100 градусов. На щитке приборов стрелка начинает лететь тогда, когда там уже, это уже поздно. Машина закипает, там уже больше 110-115 градусов, и тогда стрелка идет туда, вверх. А так, локальные перегревы вы не увидите, просто-напросто следите за радиаторами, хотя бы там осень, весна. Заглянули, посмотрели, чисто, нечисто, вымыли. И гораздо легче будет машине, гораздо дольше она проходит. Иначе, еще раз говорю, залегания колес не избежать. Они здесь очень тоненькие стоят и реагируют на малейшие, скажем так, отклонения. Неправильное масло густое, забитые радиаторы, бензин, ну и так далее. То есть за этим нужно следить на современных автомобилях. Успокоить можно любой мотор. Неважно, пусть это Toyota там или что-то еще другое. Вечного ничего не бывает. То есть дурная голова, как говорится, может убить любой мотор. Поэтому следите за тем, что вы заливаете и какие материалы вы используете. Тогда все будет хорошо. Так, в принципе все. Давайте будем запускать машину. Оп. Так, первый запуск. Так, парковка, климат выключен, давление есть, аккумулятор есть. Пробуем. Оп, все заработало. Какая-то форсуночка, либо свечечка маленечко. Перетряила, все заработало. Работает ровно, без посторонних шумов, бряков. Сейчас будем прогревать, прогазовывать, поднимать, как обычно, смотреть, проверять все на потеке и ставить защиту. Автомобиль можно выдавать. Давайте послушаем снаружи и заканчивать будем. Работает ровненько, никаких стуков, бряков, ничего нет. Все замечательно. На этом, в принципе, я думаю, можно заканчивать наше видео. Очередной видеоотчет готов, очередная машина у нас готова. До новых встреч, до свидания.